Привет, с вами я. И сегодня я буду делать такой эксперимент. Я сегодня не буду жарить картошку на костре. Я сегодня хочу проверить, что будет с яйцом, если его положить на костер. Сейчас его положу. Вот оно греется. Как вы видите. Или вам не видно. Ну, там пламя большое, лучше отойду. Что случится с нашим яйцом? Вау. Вот тут уже яйцо взорвалось. Оно разбилось, короче. Ну, короче, вы поняли, что будет, если положить яйцо на костер. И всем пока.